я ходил вокруг да около, я ходил к тем, я ходил к этим. Чьи другие против. Скажите, пожалуйста, вы против? Да, я против. А против чего? Ну, я против тех, кто меня здесь удерживает, возбуждая во мне благородный гнев. И вы при этом понимаете, что вас здесь именно удерживают, то кнутом, то пряником из разных круг, но из одной головы. Я понимаю, отойдите от меня, не разрушайте во мне мечту. Я отошел, пошел к этим. И вы против. Да, я против. А против чего? Я против тех, кто против!» Ну, значит, вы за тех, кто вас здесь удерживает, возбуждает вас благородный Нет, ну, не, совсем, как раз даже наоборот. Но я больше против тех, кто против. Ну, вы же понимаете, что вот в эти, да, у них же такой же курс с теми, кто против, mm. только более растянутый во времени. Вас устраивает такой поворот событий? Ты что, тупой? Я же сказал тебе, я против, а ты не одну плакштоком на санкнул. Я нашел, он пошел снова к делу. А против чего на этот раз? Против банды! Ну, неужели вы считаете, что альтернативы банде есть? Да, ну, вот скажите конкретно. Ну, кто этот, этот или вот этот? Вы знаете, они мне все не очень нравятся. Ну, тогда зачем стоит? Ну, хотя бы, чтобы поменять, это не мое старыло. Но Ну, если все дело в лице, может, скинемся всем миром на пластическую операцию, этому ненавистному рыбу, сделаем лицо такое, как нам нравится, перестанем его убивать. Люди, сюда, здесь провокатор. Скорее, шапку ухожу с наукой. Против чего на этот раз? Мы своих позиций не меняем. Мы против тех, кто против. Скажите, а вас не удивляет, что среди тех, кто против, столько достойных, интеллигентных людей, ваших знакомых? Как ты приехал, Костя Дуравский? Пей ребята, а он оскверняет наши цветы. И пришлось ускориться. Ускориться не на шутку. И снова я прибежал к тем, те как раз прыгали в этот А против чего прыгать? Против тех, кто против тех, кто против. И вот тут со мной произошла удивительная вещь. Одна моя нога стала подпрыгивать в так, другая осталась твердо стоять на асфальте. Правая моя рука потянулась к звездно-полосовым улочкам. Левая же в это время выковыривала швырнуть в вот эту руку дающую. Потом руки поменялись. Левая потянулась за американскими долларами из рук, которые носят триколор на лацкане пиджака. А правая говорила в это время полумышники без мостового. Вот так. За моя полышники без опазу. Американскими долларами и булочками я пошел в руку. Созрел то Для применения моих половинок который заключался в том, чтобы превратить доллары в США в бензин и масло, смешать их и разбрасывать. Только моя левая рука хотела бросать тех, кто против, а правая в сторону тех, кто против, тех, кто против. Что будем делать, друг? Я сначала попросил должники, сказал, потом мы долго гуляли. Обменяли доллары США на водку, выпили, закусили булочками, разоткровенничали. Я принял решение, сказал, Со следующего года пойти работать учителем в школе. И там, вот там учить, ну хотя бы 30 бонусов тому, что слово нужно держать, старших уважать. Учить тому, чтобы понять, честный человек и пустой звук. И если у меня получится, то жизнь я свою не зря. Наконец-то вот наконец булыжники, которые я выбросил из-за уже давно выпали у меня из души. Две половинки моего «я» наконец-то соединились. Соединились не для того, чтобы прокричать «Плёки! i